Да, что-то вообще клиентов нет. Кошмар. Да, начнется веселье. У меня был лучший друг, но у меня никогда не было лучшей подруги. Я могу быть твоей лучшей подругой, если хочешь. А еще у меня никогда не было девушки. Давай поиграем в вопрос-ответ. Давай. Какой твой любимый цвет? Треугольник. Теперь я. Тебе нравятся девушки? Да не ссы, воскрешу их. Будут они еще ныть. Отвали, снова пристаешь. Хочу затискать тебя. Вы исключены. Отлично выглядите сегодня, че? Господин Краткий. Инвалид, скажи нефедром. Иди нахуй. У тебя мать сдохла. Чувак, все норм? Что? Хочешь анекдот? Нет. Увольнение, погибель. Работаем на благо Символара. Мы вырвем тебе печень. А он чё? А они чё? А как? А чё? Скинь нюцы, красавица. Дорогой дневник, сегодня я решила отдохнуть от работы. Взяв с собой чай, устроился в лесу в свой единственный выходной. Здесь очень спокойно, поют птицы. Как бы я хотела остаться здесь навсегда. Спасибо, Краткий, что привел меня в такое место. Угу. Вы чувствуете, что ваш партнер доминирует над вами? Нет, он не чувствует. Краткий, где ты? С кем гулять пойдешь? И куда? Отвратительно, настолько отвратительно, что никак.